Сегодня у нас вторник. Мы, друзья, в Миннесоте. Приехали сюда уже вчера вечером. И сейчас нас уже загружают новым грузом на Вашингтон. Посмотрите, какая погода. Снег просто не перестает идти. Вот как вот мы выехали с Канады. И все время вот ехали сюда. Вчера мы выехали с Канады, и вот идет снег. Вот я сейчас протирую. Вот так вот, видите, идет. Такие сугробы, просто огромнейшие сугробы. Так что вот так вот. Нас уже загрузили. Камера так сильно не передает, но здесь просто все белым-белом. Уверен. В чем? Что все именно так. Может, по-другому. Не, все именно так. Будет вот так, когда у нас нет кровати и груз просто огромнейший. Итак, же все-таки находится наша собака в это время. Эта собака, она вот тут. Здрасте. Ваня, hi, how are you? Снова Макдональдс. Что тут? Умереть готов. Это мы здесь рассуждаем о политике. У нас всегда такие есть беседы утренние с моим мужем. Так, это мой... Yes. Вот мой завтрачек. Я смазала блинчики маслом. И виноградный джем, варенье такое, соль, перец, яичко и горячий шоколад. Очень вкусный напиток. Зимнюю погоду, горячий шоколад. Да. Воздухи заморозились.
Все, бежим. Вот так он выглядит. Здесь все есть. И молоко, и некоторые фрукты, овощи. Вот помидорчики. Сколько они? 2,95. Но здесь мы ничего не покупаем из продуктов. Только если вода там или для собаки что-то надо. Мыло для рук. Что-то такое быстрое. Нам сейчас нужна вода. Где-то здесь Вася ходит. Наверное, возьмет водичку. Мы спешим, надо ехать, потому что мы ехали где-то 30 была наша скорость, спид-лимит в час. Очень медленно из-за дорог. Так, здесь такое печенье лежит, конфеты. Этот долларный намного дешевле, чем $1.03. Потому что здесь есть вот и по доллару тоже цены такие. А в $1.03 в основном по $1.25. Даже супчики есть вот по доллару. Но я такой не беру. Вот такой. Я люблю Прогресса. Вот это очень хороший, вкусный. Быстрый. Быстро, чтобы вот что-то разогреть, приготовить в дороге. Здесь есть вот этот вот наш любимый клам-чаудер, очень вкусный. И брокколи, чиз, бейкон и с картошкой. Вот бекон тоже очень вкусный, тот суп. Так, пошлите посмотрим, что там дальше есть у нас. Тут есть также и для дома свечки такие. Крышечка упала. Вот такие вот по $8. Очень разные. И вазы здесь такие красивые. Этот магазин дешевый, но что-то можно выбрать, да? $15. Но я здесь не покупаю ничего. В Вашингтоне нету, конечно, этого магазина. У нас в основном $1.03. Чем он хорош? Он просто дешевый. И здесь тоже есть качественные вещи. Здесь цены, короче, от $1 и выше. Может, до 15, до 25, до $30. Такой магазинчик. Хоть и называется, что долларный, но не совсем такой уж и дешевый. Вот кружки такие прикольные. $3. Кто был в Big Lots, вот что-то похожее, как Big Lots магазин. Вот лампы здесь. Пойдемте посмотрим, что здесь есть еще у нас. Такое. Я, может быть, очень быстро камерой вожу, так что вы извиняйте. Я уже стараюсь, чтобы вы видели. Ну, такое вот здесь. Для туалетной бумаги такие вот штуки мне нравятся, очень удобные. Хочу в дом такую штуку себе. Полочки. Коврики. Вот сейчас один покупаете и 50% скидка. Ну, здесь такие простые, конечно, ковры. Если, может, в порог положить, неплохо будет. Но не для комнат. Я бы здесь не покупала.
пуховые ковры. Вот одеялки тоже можно взять. Прикольные такие. Как покрывало. Здесь все уже для весны. Вот всякие инструменты для сада, садоводства. $8 вот такие щипцы. Шланг 12. Это, конечно, такой самый простенький. Совсем такой тоненький вообще. Не очень хороший. Я не люблю вот такие вот тоже, допустим, громадные. Ой. Есть, знаете, такие вот очень... Они такие легкие, что ли. И не путаются. Они такие очень классные. Шланги. Это подкормка для цветов. Моя мама такую штуку тоже использует, только покупает большую такую и разводится с водой. Поливает там цветы и все такое. Очень-очень хороший бренд, очень хорошо все растет. Цветы и овощи тоже. Это вот уже на Пасху, на Истер. Все вот по $1. Видите, какие цены? По 4, по $1.25. Уже все готово. Всякие яички, зайчики. Вот что мне нравится в этом магазине, так здесь вот есть такая полка, вот такая вывеска висит, $1 deals, так, это здесь полка, где все по $1. Такой сюда этот самый сделали, ну, одну полку, с этой здесь вот ничего нету, видите, здесь по 6, по 7, а вот это вот, где зеленая вот такая штука, оно все по $1. Здесь можно найти вот пакетики, складывать, да, там овощи, фрукты, вот такие вот штуки. Тарелки очень нужные, тоже сколько здесь? $1, 12 штук. Есть и 20 тарелок разные, они такие с дивайдерами. Потом, что здесь есть, вот памперсы всякие, мыло для рук тоже, оно здесь неплохое. Грязная баночка здесь. Туалетная бумага. Всякие вот таблетки от аллергии. Мы здесь не покупаем. Мы покупаем в другом магазине. Вот, пожалуйста. Кстати, они работают. А тесты для беременности тоже очень... Они очень классные. 99% accurate. Они работают. И вот от кашля конфетки. Я так стараюсь быстренько вам показать, потому что сейчас надо уже бежать. Мицеллярная вода, вот смывать косметику, тоже $1. И она очень хорошая. 400 миллилитров. Тут для собачек печенюшки разные, вот такие вот, да. Моя другая вот собака, она Альза. Ей вот такие вот штучки нравились, очень палочки. Мы сейчас купили вот такую вот, только большую такую упаковку. Вот такие Milky Bones для Ваньки. Он кушает. То я уже тут ничего не буду брать. Ну, вот так. Что здесь есть еще? Блич. Вот, пожалуйста, громадная банка. $1 стоит. Почти 3 литра. Да. Для мытья полов там. Туалета, все такое. Вот, пожалуйста. Еще очень вот эти я тоже покупаю. Здесь или в других долларных. А для всего салфетки. Это для машины, для дома, для офиса. 160 штук. Wipes. Это очень хороший дил за $1. Так, моющие средства всякие.
И Виндекс тоже неплохо за $1 здесь можно взять. Вот этот вот Виндекс. И вот эти вот штуки тоже очень классные. Они есть разные. Прозрачная белая, желтая и, по-моему, то ли голубая, то ли зеленая. Они для разных вещей. Для туалета, для просто для протирания поверхности. Мыло тоже неплохая. Похоже на Palmolive. Баночку сделали. Такие вот щетки разные. Вот здесь тоже неплохо. Сколько здесь? 3 штуки за $1. Но вот эти вот спанч сам, он очень-очень нехороший. Мне такой не нравится. Мне нравится, чтобы, знаете, был он больше вот такой вот, как тряпка. Больше под тряпочку подходил. Вот эти самые классные. Они есть такие же. Вот такие тут зеленые. С желтой такой штукой. В Кастко можно покупать. Большую брать такую упаковку. Она дешевле идет. И туалетная бумага там тоже дешевле. Очень хорошая. Вот, пожалуйста, мыло. Здесь, конечно, уже оно не будет по $1. Видите? Уже нету вот такой зеленой здесь штуки. Здесь уже цены идут разные. На уценке, конечно, но уже не по $1. Это скраб для лица. Вот такой скраб. $3.35. Тоже неплохой. Да, вот фен, пожалуйста, $18. Но такой вот, кстати, для travel, чтобы ездить, да, складывается. Не знаю, как он хороший, нехороший, что-то не вижу. А, Conair. Ну, хороший такой бренд тоже. В Walmart продается этот бренд. Ну, так, в принципе, здесь уже все для машины идет. Вот, мобил, масло 8,85. Вася такой вот берет. Вот этот бренд. Хороший очень. Так, пойдемте дальше. Вот тарелки тоже. Вот по $1. Мы недавно купили, я уже не буду брать. Вот тоже $1 стоит. И вилки, ложки. Так, здесь у нас все для собак. Вот. Да, приехали мы для Ваньки купить, покушать тоже. Уже закончилось. Вот такая вот штука. Здесь она, конечно, не дешевая. Видите, 10,80. Ну, что поделаешь, надо взять. Вот такая большая, на 20-25 стоит. Так, берем вот этот. Сейчас я посмотрю, с чем он тут есть. С курицей только. Есть такой с печенкой, с печенью куриной. Вот он больше ее любит. Ладно, возьмем такое. Просто с курочкой. Вот так. Здесь всегда скидки, всегда можно что-то найти, что вам нужно. Когда вы спешите, допустим, срочно очень надо, то здесь уже стиральные порошки. Вот. Тайд сколько стоит? Это пац такие. 16,95. У них есть купоны здесь свои тоже. Есть некоторые вещи на скидках. Гейн 7,15, небольшой. Самый большой 16,75. Хорошие порошки. Мы берем вот такой вот с Axi Clean. Arm & Hammer тоже.
Очень классный. И этот вот, на это считается такой дешевый. Экстра, но все-таки не дешевый, 10 баксов. Большая такая банка. Еще я покупаю вот такую штуку. Лайсел тоже добавляю. Это санитайзер для белья. Так, сколько здесь Дауни? Дауни большая, 13,50. Тоже дорогая. Маленькая вот 8,25. Все, друзья, надо идти. Идем на кассу. О, ты слышал? Ага. Кошмар. Дочка, притормози. Ой, вау. Ветер. Прям по льду сдувала машину. Ой, толкает машину. Кошмар. Ой, Прям это сталкивает по льду, блин. Сдувает просто машину. Ой, мама. Что же это? Мама. Сколько сугробов намело вдоль дороги. Всем доброе утро. Мы сейчас завтракаем. Мы едем где? Фонтане. По Монтане. Вот такая вот Монтана. Тут тоже снег. Сегодня на завтрак у меня буррито. Так
такой я уже один скушала. Очень вкусный. С сыром. И там сасыч. Сасыч это сосиска, наверное, по-русски. И, конечно же, кофе. Вот такой вот стаканчик. Да. Владимир Владимирович Путин. Вот такой вот буррито. Видите, да? Это коровки пасутся, кушают тут сено какое-то. А вот еще одно здесь стадо. Сейчас доедем. Вот. На улице солнце, голубое небо, я смотрю, и 36 градусов на улице. Уже 41, уже теплеет. Южнее 42 уже уже. опускаемся. Этот город называется Биллингс. 2 года назад мы здесь стирались, помнишь? Какая? В марте месяце Память. как раз в марте. Помнишь, нет? Да, да. Мы ехали с Норд-Дакоты. Ага. То есть в Норд-Дакоту ехали. Ой, здесь столько много траков заправляются. Нам на эту заправку надо вот сюда. Вон целая линия. Время обеда. У нас сегодня пельмешки. Что? И польская капуста вот такая вот. Очень вкусная. Так. Перчик. Огурчики соленые. И хрен. Ну что, друзья, мы уже покушали. Едем дальше. Еще едем по Монтане. Ванюшка здесь попросился на кровать, потому что у нас, видите, какие дороги, если вам там видно. Они постоянно то влево, то вправо склоняются. И Ванька здесь лег, будет отдыхать. А я тут смотрю свои фильмы. Смотрите, снег падает. Вообще круто. Это тоже в Эстерии мы заехали. Здесь очень такая большая. У нас, друзья, 2 груза. Я вам не говорила, не делала шорт. Обычно я делаю наперед
маленькие такие шортсы, потом снимаю уже большое длинное одно видео. У нас 2 груза, один у нас на Айдахо мы везем. Смотрите, как классно. Вот, город Москва, так и называется. Нравятся такие фонарики. И Я очень люблю второй у нас груз на Вашингтон, в Иначи. старинные здания. Мы уже подъезжаем к Айдахо. Постройки. Очень классно. Но это, конечно, не стоит. Очень хорошо, что хорошая погода. Дороги очень хорошие по сравнению, как вчера вот было. Вы уже видели видео. Я вам снимала. Смотрите, Что там натворили? Вчера была очень большая метель. Очень было много снега. Настолько было трудно ехать. Ветер был ужасный, сильный. Мне кажется, даже в этом году намного вообще сильнее была зима, чем в прошлом. смотрите, как классно. Сразу Так интересно, вот в марте такая прям метель. Мы проезжали Норт-Дакота и выехали из Миннесоты, проезжали Саут-Дакота, Норт-Дакота и сейчас вот Монтана. В Монтане уже нету такого снега, вот как вчера вот было. Ой, очень опасно. Столько было льда под машиной. Вася останавливал машину, выходил, палкой чистил машину. Просто ударял по кускам льда, вот чтобы этот лед упал. Потому что, ну, просто это плохо очень для машины, для колес. Так что такие вот дела. можно брать. Эту информацию, где Сейчас можно тепло на узнать. улице. Какая там у вас температура? Сейчас Да, 47. 47 вот сейчас. Он бат, никто снимать не будет. Да, вот сейчас вот мы Бат. Это у нас очень знаменитый городок. Здесь очень много было всяких историй у нас. Да, вчера было у нас где-то температура даже -2 было, опускалась вот так вот. Потом поднималась. В основном 20 с чем-то было. 21, 22, 23, вот так вот. Очень холодно.
Айдахо. И здесь начался снег. He's still working. Still working. He missed the one drop. Hi, James. How are you? Yeah, so I Доброе утро, друзья! Мы сейчас приехали на разгрузку. Не приехали, а здесь уже ночевали. Это сзади здания. Это магазин Target. Город Москва. Это Москва, штат Айдахо. Вот такое вот название интересное. В Москве у нас разгрузка. Магазин очень большой. Сейчас 7 часов утра у нас. Уже вот один здесь трак разгружают. Вот. Вот эти вот двери. Сейчас здесь нас будут выгружать. Даже форклифт не понадобился. Он очень легкий, видно. Вдвоем пытаются разгрузить. Не знает, с какой стороны взять. О, раз, два, все. Все, друзья, первая разгрузка у нас завершена. Москва, Айдахо. И вторая у нас будет в Wenatchee, Вашингтон. Отсюда надо ехать где-то 3 часа с половиной. Точно такой же груз. Нужно будет выгрузить. Все, подписывает там документы нужные. Копию Вася себе оставляет. И мы едем дальше. Так, якось. Так, Вот, друзья, Target. Мы здесь уже в другую сторону просто поехали. Marshalls, вот магазин. сейчас Вот палет это. надо собрать. Потом Все, едем мы уже на Вашингтон. Нам пришлось разобрать один палет, чтобы он вместился. Мы его разобрали и перенесли, короче, на кровать. Сначала убрали кровать, на кровать положили, потом поставили второй. И сейчас мы его успешно уже скручиваем обратно. И у нас 2 палета поместилось удачненько. И кровать у нас была, где можно было отдохнуть. Сейчас мы его скручиваем и едем. Вон. Все. Едем мы к Макдональдсу. Sharp right onto North Grand Avenue. Макдональдс или нет? Какой-то центр, да? Городочка. Здесь эти
Студенты учатся где-то в университете. Ой. At the light, sharp right onto North Grand Avenue, then turn left onto Northwest Davis Way. At the light, turn left onto Northwest Davis Way. Signs for State Route 270, US 190. Надо сделать нам путешествие по Вашингтону. Исследовать этот штат. Здесь очень, кстати, есть красивые места. Очень много разных парков. In 1,000 feet, turn left onto South Main Street. Мы, друзья, приближаемся к Винатчи. Посмотрите. Это вот яблочки с прошлого года. Их, видно, сюда привезли, чтобы удобрить землю. И вот здесь вот такой сад сзади, там небольшой. Смотрите, сколько много вообще. Они уже все, наверное, гнилые, плохие. Так, поедем дальше. Ванюша!